Давно что уже по лесу не ходил, может, недельки 2-3, вот, и так. Ну, понятно почему, потому что выпал снег, такое все грязное, и, видимо, ленился. А так кайфово, кайфово по лесу ходить, гулять. Опять же, тропинка, которую мало кто знает. Ну, кто здесь рядом живет, конечно, знает. А там, где Печерск, я, по-моему, там возле Печерска последний раз гулял, так там оно уже такая попсовое место, много людей. А здесь как бы кайфово. А еще весной вообще кайф. Оно все начинает цвести. Но, кстати говоря, здесь хорошо хвоя. Хвоя это прям очень хорошо. Она, во-первых, гипоаллергенная, все в этом роде. А сейчас береза начала цвести, так в городе вообще жестко ходить, невозможно дышать. А здесь хвойный лес вообще кайф. Поэтому хвой всегда топовый лес. Я в лиственных как бы плохо себя чувствую, где всякие березы и все такое. А всякие сосны, ели, кедры это кайф.